Класс предшкольной подготовки. Основы грамоты. Тема транспорт. Знакомство с буквой М. Куаныш и Айсулу приветствуют тебя. Салем, привет! Мы рады нашей новой встрече. Заниматься вместе интереснее, легче. Итак, первое задание. Зашифрованное слово. Прочитать его можно по первым звукам предметов на картинке. Начинаем. Дом. Д. Запоминаем. Ослик. О. Записываем. Рыба. Р. Запоминаем. Р. Ослик. О. Записываем. Гриб. Г. Запоминаем. Автобус. А. Записываем. Припоминаем звуки, которые мы выделили. Слушаем слово. Д. О. Р. О. Г. А. Какое слово получилось у нас? Конечно, дорога. Отлично. Следующее задание. Звуковой анализ слова машина. Давай вспомним. Гласные звуки, которые мы поем, обозначаются красной фишкой. Согласные твердые – синяя фишка. Согласные мягкие – зеленая фишка. Машина. Какой первый звук у нас? Машина. М. Согласный, твердый, синяя фишка. Машина. Второй звук. А. Гласный. Красная фишка. Буквы мы уже выучили. Записываем. Машина. Звук Ш. Согласный, твердый. Звук Ш всегда твердый. Запомни. Обозначаем. Машина. Мы слышим звук И. Красная фишка. Но в русском языке ши, жи пишется с буквой И. Поэтому мы подписываем букву И. Трудно. Слышим И, пишем И. Но мы справимся. Машина. Н. Согласный. Синяя фишка. Последний звук. Машина. Звук А. Гласный. Красная фишка. Все гласные подписали. Итак, давай посмотрим на это слово. Машина. Сколько гласных в этом слове? 3 гласных. Значит, в этом слове 3 слога. Отлично, мы справились. Физминутка. Рулим. Едем на машине. Нажимаем на педаль. Газ включаем, выключаем. Смотрим пристально мы вдаль. Приехали. Следующее задание. Раздели слова на слоги. Найди схему слова. Соедини. Давай начнем со слова машина. Хлопай в ладоши. Машина. Сколько раз мы хлопнули? Правильно, 3 раза. Значит, схема нам нужна, где
3 слога соединяем. Отлично. Давай попробуем слово сани. Сани. Сколько раз мы хлопнули? 2. Какая схема нам подойдет? Где 2 слога соединяем. Остальные слова, я думаю, ты сможешь с легкостью разделить самостоятельно. Следующее задание. Найди слова со звуком М. Давай опять начнем с машины. Машина. Машина. В этом слове ты услышал звук М? Конечно. Значит, мы это слово выделим. Остальные слова произноси самостоятельно. Где услышишь в слове звук М, обведи в кружочек. Отлично. Знакомство с буквой. Звук М согласный. Мы познакомились. Есть преграда. Всегда твердый. Давай вспомним младшего братца. М. Звуки М, Ми обозначаются на письме буквой М. Почитаем. Вспомни, как мы читали на прошлом занятии. Пока буква движется, мы ее произносим, тянем. Как только машина остановилась, называем следующую букву. Ам. Отлично. Начинаем. Ум. Здорово получается. Им. Читаем. Ам. Ум. Ом. Эм. Им. Отлично. Еще почитаем. Теперь начинаем читать с буквы М. Ма. Мо. Му. Мы. Мэ. Посмотри, изменилась буква. И смягчает согласную, которая стоит впереди. Мы читаем ми, мягко. Давай еще раз. Ми. Запомни. Ми. А теперь выполним задание в азбуке тетради. Выполни штриховку буквы М. Обведи и допиши букву М. На сегодня все. Желаю успехов! Куаныш и Айсулу прощаются с тобой. До новых встреч!